Здравствуйте, я директор Киевского центра медицины сна Александр Бузунов. Сегодня мы поговорим о такой проблеме, как храп. Скажем так, с точки зрения звука не совсем приятно, а с точки зрения здоровья, если это симптом синдрома обструктивного апноэ сна, совсем неприятно. Дело в том, что пациенты, которые храпят и у которых остановки дыхания во сне, сами не могут оценить свое состояние в течение ночи. Пациент спит, просыпается, ничего не помнит. Только чувствует, что он не выспался, что близкие говорили, что он храпит, близкие говорили, что у него остановки дыхания, и что остановки дыхания, возможно, у некоторых пациентов затягивались до такой степени, что пациент вплоть до того, что начинал синеть. Жена пугалась и будила пациента. Сейчас мы с вами рассмотрим вопрос, как отличить неосложненный храп от синдрома обструктивного апноэ сна. Неосложненный храп – это звуковой феномен, который локализуется в небных структурах. Это небные дужки, небный язычок, носоглотка. То есть, если мы, как свинка, похрюкаем, мы чувствуем, что у нас небные дужки, небный язычок вибрируют. Так вот, если неосложненный храп – это звуковой феномен, который не влияет на респираторную функцию в плане ограничения потока или остановок дыхания, не приводит к снижению насыщения крови кислородом, то этот звуковой феномен является исключительно социальной проблемой, которая не вредит храпящему, но немножко раздражает окружающих. В этом случае пациент волен сам принимать решение, то ли бороться с этим, то ли не бороться. По той простой причине, что единственный эффективный метод борьбы с неосложненным храпом – это оперативное вмешательство. Причем оперативные вмешательства имеют широкий спектр разных методик. Это и криопластика, и лазерная пластика, и классическая уллопалатопластика. Об этом мы поговорим в других беседах. Сейчас нам главное научиться отличать синдром обструктивного апноэ сна. Это тяжелый храп, болезнь остановок дыхания во сне, который приводит к таким катастрофическим последствиям, как внезапная смерть во сне. Но это не самое катастрофическое последствие. Хуже это инсульт или инфаркт, когда пациент еще живет, но уже абсолютно неполноценной жизнью и доставляет родственникам, когда лежит недвижимый в постели. Обычно эти пациенты имеют вес 120, 150, 170 килограмм. Доставляет в течение месяцев или лет родственникам неудобства достаточно значительные. Так вот, синдром обструктивного апноэ сна, если при неосложненном храпе, как я говорил, звуковой феномен локализован в небных структурах, как свинка хрюкает, то при синдроме обструктивного апноэ сна, если вы глотнете слюну, вы увидите, кадык у вас сходил вверх-вниз, а глотнули вы слюну мышечной трубкой. Эта мышечная трубка, короткая, расположенная над кадыком, это глотка. Так вот, ей мы глотаем, через нее же мы и дышим. Если мы, например, откроем рот, а усилием мышц глотку перекроем, то вдохнуть не сможем. И болезнь синдрома обструктивного апноэ сна как раз и почему это болезнь остановок дыхания во сне. Дело в том, что у пациентов, которые страдают этим заболеванием, в момент засыпания, когда пациент переходит в более глубокие стадии сна, патологически расслабляются мышечные структуры глотки. И глотка просто из трубочки короткой просто схлопывается и перестает пропускать воздух. И пациент вдохнуть не может. Причем он не может вдохнуть не только через нос, но и, естественно, даже открывая рот, он все равно вдохнуть не может. Так вот, это заболевание, оно приводит, к сожалению, к катастрофическим последствиям, как я уже говорил. Это инсульт, инфаркт, внезапная смерть во сне, это аритмии тяжелые утренние, это гипертоническая болезнь, сахарный диабет, ожирение, тяжелейшая дневная сонливость, катастрофы на дорогах из-за засыпания за рулем, потому что пациент, который
ночью не спит, не имеет глубоких стадий сна, естественно, он не спит в течение, нормально не спит в течение многих лет. И эти пациенты рассказывают свои ощущения с утра, что проспал 10-12 часов, абсолютно не выспался, проснулся полностью разбитым и не отдохнувшим. Так что, если научиться правильно диагностировать, опросить близких людей, есть ли остановки дыхания во сне, то есть если кто-то наблюдает, обратить на свои симптомы внимание, то есть если присутствует тяжелая дневная сонливость, если идет неконтролируемый набор веса. Почему идет неконтролируемый набор веса? Потому что соматотропный гормон – это гормон, который отвечает у детей за рост организма, а у взрослых отвечает за жировой обмен, а конкретно за превращение жира в энергию. Так вот, соматотропный гормон, пик его продукции приходится на глубокие стадии сна. А у пациентов с синдромом обструктивного апноэ сна, болезнью остановок дыхания во сне, тяжелым храпом, этих, скажем так, глубоких стадий вообще нет, потому что как только мозг чуть-чуть глубже засыпает, глотка схлопывается, пациент дышать не может, организму становится плохо, сердце за счет кислородного голодания сердечной мышцы бьется все медленнее, вплоть до остановки, но это внезапная смерть во сне. Но организм обычно успевает достучаться в мозг с криками «давай просыпайся, иначе умрем». Мозг пациента по кровати начинает перебирать все группы мышц, пациент начинает двигаться по кровати, пытаться вдохнуть. И потом, когда мозг добирается до глоточных мышц и восстанавливает глотку как трубку, пациент надышался, кислород пошел вверх. Как только кислород пошел вверх, организму стало хорошо. Он перестает беспокоить мозг. Мозг катастрофически хочет спать. Естественно, мозг думает, все стало хорошо, сейчас наконец-то я высплюсь. И мозг начинает засыпать. Только мозг чуть глубже заснул, опять остановка дыхания, опять организму плохо, опять организм телепает тело по постели, мозг телепает тело пациента по постели, опять добирается до глоточных мышц, поднимает тонус, глотка открывается, пациент снова подышал, и так за ночь это может быть и 500, и 700 раз. Причем время, когда пациент не дышит, за ночь может, за 8 часов исследования, может оказаться так, что 2 часа пациент дышит, а 6 часов не дышит. Так недолго и получить катастрофические последствия. Единственным методом устранения симптомов синдрома обструктивного апноэ сна, тяжелого храпа, болезни остановок дыхания во сне является СИПАП-терапия. Это применение СИПАП-аппарата, который через трубку под небольшим давлением в просвет дыхательных путей через масочку подает воздух. Масочка крепится таким образом. Вот так масочка крепится. Абсолютно никакого дискомфорта не представляет для пациента. А учитывая то, что аппарат выполняет функции протеза, аппарат просто устраняет симптоматику. Принцип действия аппарата, воздух, который поступает в дыхательные пути, чисто механически поддерживает глотку в открытом состоянии. То есть поддерживает в виде трубочки. И устраняет всю симптоматику. Нет остановок дыхания во сне, нет храпа. И как следствие пациент с точки зрения синдрома обструктивного апноэ сна, тяжелого храпа, становится абсолютно здоров. И мы убираем все те риски, которые сопровождают синдром обструктивного апноэ сна. То есть, как следствие, получается, мы убираем дневную сонливость за счет того, что нормализуем структуру сна, нормализуем гормональный фон, соматотропный гормон, который отвечает за жировой обмен, пик его продукции приходится на глубокие стадии сна. А так как глубоких стадий сна нету, то соматотропного гормона хватает исключительно для того, чтобы не умереть. А чтобы нормальный организм функционировал и мог превратить жировую ткань в энергию, соматотропного гормона для этого уже не хватает. Также не хватает тестостерона. Он тоже вырабатывается в глубоких стадиях сна. И мужчины, естественно, начинают страдать бессилием. А применение СИПАП-аппарата с первой же ночи позволяет абсолютно нормально пациенту дальше жить.
То есть первое утро после применения СИПАП-аппарата пациент просыпается бодрый, веселый, отдохнувший, как на свет народился, бегает как заведенный, спать не хочется. Ну, в общем, пациенты, которые начали эту терапию, говорят о высочайшей эффективности данной терапии. Поэтому, если вы заметили те симптомы, которые можете заметить сами, это тяжелая дневная сонливость, это, со слов людей окружающих, храп и остановки дыхания во сне. Ну, вернее, если вы живете один и вас никто не наблюдает, то вы можете заметить только тяжелую дневную сонливость, возможно, учащенное мочеиспускание. Почему? Потому что при остановке дыхания, когда пациент пытается вдохнуть, возникает разрежение брюшной полости. И это разрежение приводит к абсолютно нормальной продукции повышенной мочи. В результате пациент ходит там 3, 5, даже 7 раз за ночь полным мочевым пузырем, то есть у него нет никаких проблем там, с простатитом, ни с чем. Просто вот ходит он в туалет, это будет неприятно. Ну, кроме того, неконтролируемый набор веса, как я говорил уже ранее, и гипертония, аритмия, все эти неприятности. Поэтому, если вы заметили у себя данную симптоматику, это тяжелый храп, это остановки дыхания во сне, это синдром обструктивного апноэ сна, не откладывайте до того момента, пока придется бороться с инсультом, инфарктом, а обращайтесь в Киевский центр медицины сна, мы проведем диагностику, установим правильный, точный диагноз, назначим адекватную СИПАП-терапию, проведем ночь-инициализацию лечения, когда подберем типы, размеры масок, которые вам подходят, подберем аппараты. Спектр цен на аппараты достаточно значителен. Это от $1000, может даже чуть меньше, 1500, 2500, 3000 долларов. $1000 это не автоматическая система без увлажнителя. $3000 это автоматическая система последнего поколения с увлажнителем, подогреваемым трактом. То есть вот эта трубка уже подогреваемая, чтобы конденсат не образовывался. С функцией снижения давления на выдохе, повышения давления на вдохе, что позволяет снизить среднетерапевтическое давление более чем на 30%. А давление терапевтическое от 4 до 20 сантиметров водяного столба. Это как будто вы вот так не сильно дуете. То есть это давление, мешает, но не сильно. Если меньше 10 сантиметров водяного столба терапевтическое давление, оно практически не мешает. Если больше, мешает. Так вот, неавтоматические системы и автоматические системы устраняют синдром обструктивного апноэ сна абсолютно одинаково эффективно. Отличие этих систем в том, что неавтоматическая система начинает с комфортного давления, которое мы настраиваем, и поднимает по линейному закону за время, которое выбрал пациент, до лечебного давления. Но если цифры лечебного давления достаточно значительные, там больше 10 сантиметров водяного столба, 15, 17, которые устраняют 90% респираторных нарушений, то это давление, конечно, мешает пациенту спать. И как только пациент выходит из глубоких стадий сна в поверхностный сон, обычно это давление будет, и пациенту приходится выключать аппарат, снова включать, чтобы вернуться на начальное комфортное давление и снова заснуть. Автоматические же системы, они в режиме реального времени наблюдают за пациентом и поддерживают то абсолютно самое маленькое давление необходимое, которое поддерживает открытые дыхательные пути. За счет этого резко вырастает комфортность лечения. Поэтому пациент для себя должен также будет определиться, что для него более важно. То ли цена вопроса, то ли комфорт лечения. Хотя я же говорю, что симптомы, что недорогая система, что дорогая, симптомы синдрома обструктивного апноэ сна, то есть остановки дыхания во сне, убирают одинаково эффективно. Желаю вам всего хорошего. Если есть необходимость, обращайтесь, мы вам поможем. До свидания.